26 апреля 1986 года навсегда вошел в историю как один из самых трагичных дней не только для Советского Союза, но и для всего мира. В этот день на Чернобыльской атомной электростанции произошла катастрофа, последствия которой ощущаются до сих пор. Взрыв реактора и последовавшее радиоактивное облако охватили огромные территории, затронув миллионы людей и изменив жизнь целых поколений. Огромная зона вокруг станции была объявлена опасной и закрытой для проживания. Тысячи жителей, среди которых были рабочие, ученые, семьи, вынуждены были оставить свои дома, города и села, превратились в призрачные пустоты. Школы, магазины, детские площадки – все это осталось замерзшим во времени. Природа же, лишенная присутствия человека, оказалась наедине с радиацией. Леса постепенно заполонили заброшенные дороги, крыши домов покрылись мхом, а реки и озера наполнились тишиной, которая казалась почти осязаемой. Много лет спустя ученые запустили масштабный проект, цель которого – понять, как изменилась экосистема этой заброшенной зоны. И результаты оказались удивительными. Оказалось, что отсутствие человека оказывает на природу куда меньший вред, чем привычное вмешательство человечества. В Чернобыльской зоне вновь появились виды животных, которых здесь не видели десятилетиями, а то и столетиями. За последние 3 десятилетия численность диких животных заметно выросла. Это дало основание ученым полагать, что для природы человеческое присутствие может быть разрушительнее, чем сама авария на атомной станции. Чтобы наблюдать за этими изменениями, исследователи используют фотоловушки, а также анализируют следы на снегу и следы жизнедеятельности животных. Только в прошлом ноябре на территории украинской части зоны отчуждения было установлено 42 камеры, фиксирующие любое движение. Собранные данные поразили специалистов. В лесах Чернобыля стало все больше кабанов, волков, косуль и лис, а также редких животных, которые исчезли из этих мест десятилетия назад, бурых медведей и европейских рысей. Камеры даже запечатлели зубров и лошадей Пржевальского, уникальных животных, которые практически невозможно встретить в дикой природе. Профессор Джим Смит из Портсмутского университета отметил, трагедия Чернобыля, как ни парадоксально, превратила эту зону в своего рода заповедник. Речь не о том, что радиация – это хорошо, но отсутствие человека открыло путь к восстановлению дикой природы. Эта история стала важным напоминанием. Порой именно человек способен нанести природе больший вред, чем любые катастрофы. И, возможно, стоит задуматься, кто на самом деле представляет наибольшую угрозу для экосистемы и каким образом мы можем изменить свое отношение к окружающему миру. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.